Все в мире изменяется, стареет. Царю сменяет новая заря. Из некогда могучего царя я превратился в старого еврея. Мы склонны к умолению, мудрее. Все было зря, и было все не зря. Все маята, щеда и суета, избитая живущими додонца. Восходит солнце и заходит солнце. Все возвратится на свои места. В мир иные дверца заперта. Но кроме дверц есть еще оконцы. Недолог путь от счастья до беды. Веселье увенчается тоской. Все знания скорбью, беглую рукою стирает время прошлого следы. Единственной наградой за труды является отсутствие покоя. Не покладая рук и даже ног, стремимся мы к неведомому краху, рожденному противореча страху сплетаемся бессмысленный венок. Усилия тщетны, прах вернется к праху, и каждый был и будет одинок. По счастью, нам даны вино и хлеб для услаждения души и тела. И там нам не так осиротело существовалось, волею судеб отпущены иные из потреб взамен недостижимого предела. Они благословляют круговерть, которая давным-давно постыла, ничто не ново в ней, ничто не мило, лежит дорога в небо через твердь. Рождение предпочтительнее смерть, как мудрость благодатнее, чем сила. Огонь лампады вздрогнул и потух, последней искрой осветив дорогу, ведущую к незримому порогу, прокукарекал вдалеке петух, и тело в прах рассыпалось, но дух, покинув тело, возвратился к Богу. Попросил у Бога сумасшедшая Настя на копеечку счастья. Попросила у Бога полоумная Любка хоть от счастья скорлупку. А безумная Анна без ума от обмана счастья ждать перестала. А блаженная